Хотите сделать кухню стильной и практичной? Тогда обратите внимание. Фартук из керамогранита — лучшее решение для кухни в 2025 году. Во-первых, у вас огромный выбор по цвету, стилю, фактуре и размерам. Другие покрытия тут явно уступают. Во-вторых, керамогранит отличается приемлемой стоимостью. На любой бюджет можно найти отличное решение. И самое главное, это очень практичный вариант. Он легко монтируется сразу после установки столешницы и служит годами без проблем. Сохраняйте это видео, чтобы не потерять идею для своей кухни, и подписывайтесь, если хотите видеть больше реальных практичных решений для вашего ремонта.